Высокий дуб, глубокая вода, спокойные кругом ложатся тени, и тихо так, как будто никогда природа здесь не знала потрясений, и тихо так, как будто никогда здесь крыши сел не слыхивали грома, не встрепенется ветер у пруда, и на дворе не зашуршит солома. И редок сонный карастеля крик: вернулся я, былое не вернется. Ну что же, пусть хоть это остается, продлится пусть хотя бы этот миг, когда души не трогает беда, и так спокойно двигаются тени, и тихо так, как будто никогда уже не будет в жизни потрясений. И всей душой, которую не жаль всю потопить в таинственном и милом, овладевает светлая печаль, как лунный свет овладевает миром.